І черговий гість нашого ранкового ефіру це Юлія Шаповалова, це організатор майстер-класу з кулінарії, а ще й представник компанії Ді Лаб». доброго вам, раночку. Доброго. Юль, ну, 15 березня має відбутися оцей от майстер-клас, причому доволі відомої особистості дівчини, яка має не тільки досвід, а ще й спеціальну кулінарну освіту. Але ну наскільки майстер-клас який 15 березня, Березня відбудеться майстер-клас від Єлизавети Глинської буде зрозумілим звичайним людям, які не мають от освіти академії в Паризької, немає досвіду різноманітних телешоу і таке інше. Хто тільки такий єчню похолостяцьким робити. Да, действительно, 15 марта вместе с рестораном Sunrise мы проводим два мастер-класса Елизаветы Глинской. И это будут кондитерские мастер-классы. Как она сказала, она, конечно же, может готовить всевозможные блюда, но больше ее ассоциируют со сладким. Uh -huh. И она училась в Париже, в Кордон Блю, и поэтому она расскажет, как готовить на первом мастер-классе тарты. Это открытые такие пироги на песочном тесте. А второй мастер-класс будет по бисквитам и савоярди. Это такое длинненькое печенечко вкусное, которое кладут в тирамису, знаете? Uh -huh. Вот. И будет очень просто, потому что, во-первых, мы всем выдадим рецепты, все участники будут внимательно наблюдать, то есть она будет готовить при всех, каждый сможет подойти поближе, попробовать. Единственное, что мы всех участников не сможем пустить на кухню, так как их будет много, поэтому на тот момент, когда все будет запекаться, она так будет входить на время, и потом будет возвращаться. Потом все смогут позадавать ей вопросы, попробовать. Ну и в конце, естественно, все, что мы наготовим, все смогут попить чайку Принцип майстер-шефа. Майстер готує, всі інші повторюють. Але знову ж таки, ну, я дивлюся, якісь там кулінарні програми. Здається, все просто от, поклали, от поклали, все показують, як кладуть. В мене так не виходить. Приходіть, научитесь. Серйозно можна на майстер-клас прийти і все зрозуміти, як а, готувати. Ну... Наверное, конечно, к этому должна быть склонность какая-то и желание. То есть, в первую очередь, во-первых, на мастер-класс в основном записались все только девочки, да, то есть ну, мужчин там не будет. А, вот, Ой, я и... хочу 5. Ты сначала маешь приготовить, а потом есть. Не и... иначе, не навпаки. Я думаю, что если подойдет. есть рецепт понятный и все делаешь по рецепту, то в принципе должно, конечно же, получиться. Может быть, первый блин будет комом, если там домой пришел, не так запек, отвлекся, там что-то пригорело, но со второго раза должно получаться. его насколько Елизавета Гнатька будет рада делиться какими-то секретами? Все равно секреты есть в каждого пухаря, в она... каждого <кхм> вот Мы пока с ней дистанционно общаемся, но она очень-очень приятный и харизматичный человек. И, ну, может быть, вы видели, ну, наверное, видели в известном кулинарном шоу, насколько она такая открытая и добрая. И поэтому я думаю, что она, ну, очень много будет рассказывать. Конечно же, нам, ну, может быть, какими-то там особыми секретами, изюминками не будет, но все рецепты вот того, что мы будем готовить, все люди получат. И самое главное, что они потом смогут в неформальной обстановке с ней пообщаться, позадавать вопросы. Там, кто что не понял, там, поуточнять. А, ну, что касается тарти, то зрозуміло, Это нужно как-то показывать, как готовить. Это есть какие-то особенности. А с бисквитами, это вообще найлегший пирог, ну, принаймні для меня, потому что это единственный пирог, который я могу делать. Чи там также есть особенности? Не, ну, ну я правду скажу, а то крем с бис а, Там будет несколько бисквитов с особыми кремами, которые будут туда добавляться. Mm -hmm. Миндальный крем, там еще какой-то крем, даже вот эти вот слова я не могу <сؤال> <сؤال> доподлинно <сؤال> <сؤال> повторить. Mm -hmm. а, вот, и вот в этом будет тонкость. То есть простой яблочный бюро. Все, конечно, со школы научились готовить, вот я еще помню, там с какого-то класса. А вот эти вот все добавки, которые там будут, то, что делают очень красивым блюдо и вкусным, вот она расскажет об этом. ты mm это -hmm теперь сможешь готовить не два вида бисквита, А навіть чотири, а може навіть п'ять видів без начинки. Можливо, навчутки. можливо, тоді хтось таки візьме тебе заміж. Ой, якщо мене візьмуть заміж за пиріг, то тоді краще хай не беруть. <сínt> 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 а, Юль, а от щодо того, чому власне ви вирішили влаштовувати майстер-клас кулінарний? Бо взагалі Дісунлаб, наскільки я пам'ятаю, це компанія, яка буде займатися ну, чи займається більше кінематографом, якоюсь такою діяльністю. Кутури. У нас два основних направлення. Ми мастер-классы с известными людьми, первое направление это по бизнесу, по саморазвитию, то есть с бизнесменами, там тренинги всевозможные, и плюс культурное направление. До этого у нас, это действительно самый первый мастер-класс кулинарный, который uh -huh. мы проводим, до этого в основном это было кино, кинофестивали всевозможные и так далее, но мы хотим также делать и концерты, и вообще у наша главная идея знакомить запорожцев с интересными людьми. Uh -huh. Идея привести Елизавету Глинскую сюда совершенно случайно, ну все случайно не случайно, конечно, произошла. Она просто у себя в социальной сети написала сообщение о том, что она проводит мастер-классы по всей Украине, а в родной Запорожье народом из Запорожья оказывается, я этого не знала. Она еще ни разу не приезжала. И она написала, кто хочет организовать. И как-то это дошло до нас, и мы говорим, ну, мы хотим ну, организовать. Мы могем. Да, мы могем, естественно. И мы с ней списались, созвонились, и вот так вот получилось. Причем это было ну, достаточно сложно, потому что у нее очень-очень плотный график, и у нас желающих получилось больше, чем мы можем вместить на эти мастер-классы, поэтому сейчас у нас уже люди записываются на будущее, и если она потом согласится повторить, выделить время, она придет второй раз. То В принципе, есть какие то ажиотаж, есть отгук от людей, которые узнали, что 15 эта Глинцка приезжает и будет давать мастер-класс да, у нее, я тоже этого не знала, я не великий кулинар, поэтому я не слежу за новинками, но у нее очень много поклонников, которые знают а, там, из контакта, из фейсбука, из ее инстаграма о том, где она, что проводит. Люди ее зовут, ждут и Жила много, да дякуємо за те, що ви врешті привезли. Чи вірніше 15 березня привезете цю чудову, дійсно відкриту дівчину до Запоріжжя і дасте можливість з нею поспілкуватися тим, хто дійсно зацікавлений не тільки в тому, щоб підвищити свою кулінарну майстерність, а ще й просто поділитися якимись емоціями, якимись там цікавими секретиками у кулінарній і у життєвій, Я так думаю, так само кулінарній? Кулінарній і життєвій справі. Не почулося кулінарній. Ну, це такий світ кулінарії був. Ой Петрович, я потім тобі розкажу, що треба робити, щоб тобі нічого не чулося. Дякуємо, Юлічку, за те, Спасибо. що завітали. Ми йдемо далі. І таким чином доходимо до корисних порад сьогодні про помідори.